И вдруг нашел я уж совсем необычную находку. Такую штуку. Вот. Большую штуку. Ну, наверное, сплющенная. Уж не рожок-то это какой-то, который там дули. Медный. Там краснота пробивается. На нем так ничего особо не видно. Не знаю, что это. Как всегда. Ничего не знаю. Ну, в этот раз даже какое-то предположение там.